Как избавиться от сухого кашля с помощью натуральных ингаляций? На этот вопрос вам ответит отзыв моего клиента. Действительно, кашель, мучивший 2 месяца человека, прошел благодаря простому составу ингаляции с эфирными маслами. Это масло лимона, масло чайного дерева и смесь OnGuard. Достаточно 1 капли каждого масла на 1 литр горячей воды. И продолжительность этой паровой ингаляции составляет 10 минут. Запомните, что мы делаем горячие паровые ингаляции при повышенной температуре тела. Хотите получить пошаговый план, как заменить синтетические аптечные препараты эфирными маслами, которые работают в 1000 раз эффективнее? Приходите ко мне на бесплатную лекцию, где я дам вам готовые рецепты при головной боли, при насморке, отите, повышенной температуре тела и многие другие.